Добрый вечер, Пане. Добрый. О чем беседуете здесь? Гарная девчина. С россиянами только о наших взаимоотношениях: бывших, настоящих, будущих, о войне, о политике и так далее. Ну, давайте побеседуем. И вопросы, может, есть у вас. Давайте, как вы считаете, Россия хочет мира? Да, Путин же заявляет каждый день почти. Ну так вот, Трамп предлагает снова встретиться. Зеленский согласен. А Путин? Ну Путин даже приглашает его в Москву на беседу. А что Москва капитулирует? Нет. А почему тогда соглашение подписывать в Москве? Вы же победители должны, наверное, в Киеве подписать это соглашение. Это будет... Для Путина знак победы, наверное, скорее. Вот представляете? Ну, прежде чем там в Киеве подписывать, его надо тогда занять. А мы не хотим. А этому. зачем занимать? Мы же подписываем мирные соглашения, да. договоримся. Вы же мирно-то не дадите Киев, Так если, если вы это понимаете, я... зачем а тогда Зеленский разрушать... поедет в Москву? Мы не хотим разрушать Киев. А зачем тогда Путин при... приглашает Зеленского, если вы так рассуждаете? Ну, потому что Зеленский, как говорится... Он хочет у Зеленского, поэтому, наверное, да? Зеленский в худшем положении, поэтому он не он В а? каком он в худшем? Он не Но в Пока худшем. Россия вперед двигается. Куда территорию вы двигаетесь? Ну, вперед. Зеленские территории теряют. Вперед только ногами, я согласен. Теряет территорию. Сегодня два населенных пункта. Что мы? Какие нет? населенные пункты? Ну, вы это слушаете ну, уже четвертый год. И от этого да. ничего не меняется. Населенные пункты, они сегодня, может быть, вы их там. Заняли, завтра вас оттуда выгнали. И вот так да оно нет, все. Из нас выигнали, что Ой, там много, там сейчас за последнее да, время много, населенные да, пункты. Вас какие? Вас ну давайте пункты. я проверю. Вы думаете, я помню? Я не давайте, из Донецкой проверю. области. Проверю. Давайте, давайте я вам сейчас скажу. Давайте. Какие какие населенные пункты ЗСУ освободили за последние две недели? Удачное в Донецкой области освободили, например. Вот, Пустое по... зашли село. М? Пустое село зашли. Пустое зашли, ну. Да, да. Пустое, да. А вы освоили. смотрите, вот в августе по состоянию на 25 августа украинские подразделения освободили из-под российской оккупации село Новомихайловка. А в общем сложности на, на август месяц 10 населенных пунктов за неделю освободили. Так что, вы понимаете, то есть вы Пусть за какие-то села ложите своих тысячи людей каждый день. А, а смысл? нет, у вас не данные тысячи. Откуда у вас данные? Наши официальные данные. Это подтвердили, это подтверждают все источники, в том числе и зарубежные. А -а -а. Да, есть сайты, да, которые нейтральный сайт зарубежный, который Орекс. Который считает потери нашей и вашей техники и живой силы. Вот зайдите а туда как и посмотрите. Он Скажите мне, пожалуйста. Э -э Орекс, по-моему. Как мой он сказать. считает, можете сказать? Что? Почему-то наши 6 тысяч вам трупов привозят. А вы нам отдаете 149 символов. Сайт Орекс потери. Это так они У стали? вас не откроется. У вас не откроется Орукс. Орукс на английском о рук о рук да откуда они откуда они Фуруска? это нейтральный нейтральный за сад, который подсчитывает подсчитывает да и за граница а что за граница вам враг что ли опираясь на ваши данные да с украинской стороны по данным орук потери три раза ниже понятно и в технике это только в технике это я знаю про потери. Ну, так и все. почему не едет в Москву? Орукс, Россия потеряла почти 16 тысяч единиц техники в Украине. Это еще в 2004 году, вот я смотрю данные. Представляете? Вот так. А сколько ваших потеряла, они говорят? Наши в три раза меньше, я же вам сказал. Ну и ладно, ну, так Короче, наша ладно, Минобороны и каждый и день показывают ваши потери. Хорошо, так хорошо вот. я вам верю. Каждый день тысяча. Вас так за, зачем почему? вы? Почему, зачем, не почему вы приветствуете, что ваша молодежь умирает за какие-то деревни? Зачем вам это? У вас же она большая страна, за за свою у вас да, же большая страна, великая страна, много очень территорий. Зачем вам эти деревни? Но мы за нее и умираем, чтобы она меньше не стала. А вам что, мало территорий? Нет, нам территории хватает. Но мы не позволим на нашей территории нацистам и бандамить. Каким нацистам? Вас что, Нет нацистов? Конечно, нет. А где это? Кто где? это подтвердил, Азов. что у нас есть нацисты? Когда, Азов, были, это когда были нацисты а немецкие? Когда были нацисты немецкие, против них была антигитлерская коалиция. А сейчас что-то да. против антирашистская коалиция. Скорее это да, вы нацисты нет. напали на Знаете? соседей своих и убиваете их. Кто нацист? А, а, а напали это почему по какой причине? Какая разница? Вы и есть нацисты? Вы пришли украинцы? Здравствуйте, здравствуй. А, То есть делях. вы хотите я оправдание? Хочу а убилять. то есть за москаляку вы готовы всех да, украинцев убить? Я не хочу быть, не хочу быть. А вы не за это? Не потому что кто-то один кричал, что вы быть? готовы всех украинцев убить, да. Да? да? Ой, дед, а слушай. Дед, ты сегодня людей? таблетки принимал? Людей зачем убинаете, Таблетки принимал люди? сегодня, скажи честно. Зачем людей сжигаете воды живем? Зачем? Вот за этим мы Это прислим, ваши нацисты. Это, было, это ваши нацисты сожгли. Не было. Это ваши нацисты не сожгли, были. которые там были. Да. Да, наши. да. Ну, а это... кто же еще? А, а, что -то ли? а, ложим, а Крым а? кто захватил? Крым кто захватил? Крым? Донбасс кто захватил? Крым захватили крымчане. Сегодня Не крымчане, а Россия. Понятно? А потом пришли в Одессу, хотели Одессу захватить. Не получилось. Одесситы вышли и дали вашим нацистам по зубам. А ваши нацисты подготовили коктейли Молотова и сами себя сожгли. Заодно и пострадали невинные люди. Понятно, дед, тебе? Россия это фашистское государство, которое напал на своих соседей. В 2014 году захватили Крым, устроили кровавую войну на Донбассе, а потом пошли в Одессу и пытались захватить Одессу. А когда Одесситы вышли на улицы, чтобы выгнать русских нацистов и сепаратистов, то сепаратисты поняли, что дальше им уже там нечего делать и подожгли Дом профсоюзов. Тебе понятно? Твои русские нацисты возле Дома профсоюза в Одессе два месяца находились там и подожгли Дом профсоюзов. Да-да-да, так что не смейся ты мне, а таблетки меняй, меняй, дед, срочно. Иди, пожалуйста, сожри селедочку. Профессор Преображенский сказал, что сразу полегчает, когда Шариков кушает селедочку. Так что, дедушка, Селедочку покушай, пожалуйста, и меняй таблетки. Срочно, пожалуйста, а то будет плохо. Там, глядишь, и шизофрения уже не за горами. Давай, я даже на тебя не обижаюсь.